Найцікавіше, як завжди, ми лишаємо на останок. Тож влаштовуйтеся зручніше і насолоджуйтесь. Наприкінці року вітчизняні артисти намагаються отримати подарунок під ялиночку у вигляді усіляких шоу-бізнесових номінацій. Напевно, найголовнішою із них є для артистів премія ЄЛІ Ukrainian National Awards. Я саме ще нервніше. Мені передадуть конверти, я їх буду відкривати. Їх представник паралельно буде на, на, на моніторах нажимать, дублірувати то, що я буду читати. Щоб якнайкраще відчути важливість премії Юна, для вітчизняного шоу-бізу ікра спостерігала за оголошенням учасників другої церемонії очима засновника премії і її номінанта. Я, честно говоря, вообще не ожидала. Наверное, это клип ненавижу. Наверное, это э, клип пойдем со мной. У меня в этом году именно было очень много клипов, четыре, наверное, четыре. И клип Случайное счастье. И сейчас выпуск альбома наконец-то на песню. Я тебя люблю, которая вот э, благодаря любви слуш слушателей она стала действительно популярной. И я считаю, что это вот пока что такой хит. А я на самом деле очень приятно удивлена. И для меня это такой еще один, еще одна ступень для того, чтобы развиваться. В этом году, ну, я надеюсь, будет отличаться. Все-таки за год многое произошло. Некоторые монстры нашей музыки, я знаю, вообще сделали некую паузу за год. Поэтому они не могут быть номинированы, если у них не было двух песен, выпущенных за этот период, за этот год которые не были в ротациях радиотелеканалов, они не могут быть номинированы только за выслугу прошлых лет. Речь идет об этом годе. Если там группа X, самая популярная, в этом году ничего не, не, делала, она не может быть номинирована и близко. Ну, все логично. Не, ну я в номинации с хорошими артистами скажу, что тут еще такие шансы нужно постараться. Павло Шилько, как и участники церемонии, сам до останнього не знал имена номинантов. Я не знаю ничего. Таша Гордиенко, там, подождите, кто еще там? Харт Кис. Тому співзасновнику премии премії було важко добирати слова, аби пояснити усім, що навіть він не знає, хто стане претендентом. І що вибір є максимально професійним і не заангажованим. Жюри та ж система. Мы специально не анонсируем имена, но это три категории членов жюри. Это программные директора, музыкальные редактора и теле... или радиоведущие радіостанції с опытом не менее пяти лет на рынке. Это музыкальные редактора программные директора телевизионных каналов. И это музыкальные критики, журналисты, пишущие музыки в прессе и в интернет-порталах. Это три категории, которые вместе голосовали за... Каждый номинировал пятерку, Делой все суммировал, аккумулировал. вот сегодня мы узнаем эти пятерки. Икра бажає усім вітчизняним артистам бути и премией юна. Тому долучається до побажання дівчини, яку, можливо, буде визнано найкращою. Я желаю всем здоровья крепкого, погоды в доме и самое главное реализации, самореализации, чтобы все ваши творческие начала находили, так сказать, форму и преображались, и при этом, чтобы и здоровье и физическое, и эмоциональное, оно было вот на ура. С Новым годом! На цьому дегустування наших шоу-бізнесових новин оголошую завершено. Побачимось рівно за тиждень.